Сейчас ты узнаешь, почему персональный пассажирский дрон – это твой будущий транспорт. И почему пилоты авиалайнеров в ярости. Такой дрон может развивать скорость до 100 км в час и летать на расстояние до 50 км на одном заряде. В воздух его поднимают 17 независимых моторов и пропеллеров. Поплавки позволяют взлетать с воды и садиться на нее, как настоящий гидроплан. Управление проще некуда, только джойстик и экран. Все как в твоей любимой игровой приставке. Есть автопилот, можно спать, пока дрон сам везет тебя на работу. Представь, ты просыпаешься утром, садишься в свой дрон, включаешь автопилот и летишь по делам, наслаждаясь видом с высоты. Мечта? Нет, это уже реальность. Почему пилоты авиалайнеров в ярости? Вес дрона всего 196 килограммов, а это значит, что для полета не нужна лицензия. Теперь любой может стать пилотом без долгих лет тренировок, а ты бы стал управлять таким дроном сам или доверился бы автопилоту? Напиши в комментариях. И не забудь подписаться на канал, здесь еще много крутых технологий будущего.